А, спасибо. Нет, в принципе, ты прав. Конечно, в принципе. Но по существу ты глубоко ошибаешься. Ты послушай меня, что я тебе скажу. Все идет и к тому, что всюду все будет. Так? Изобилие будет. Но хорошо ли это будет? Подожди, подожди, подожди. Не торопись. Ты молодой, горячий, кровь играет. Я сам бил огонь сейчас. Потух немного, хотя дым еще идет иногда. Так, я иду по улице. Представь себе. Ты идешь по улице, встречаешь меня. Заходи к мне вечером. Зачем? Заходи, увидишь. Я прихожу к тебе, ты через завсклад, через директор магазин, через туаровед достал дефицит. Слышь, ни у кого нет, у тебя есть. Я попробовал, во рту тает вкус. Списфиски. Я тебя уважаю, слушай. Я тебя уважаю. На другой день ты идешь по улице, встречаешь меня. Здравствуй, дорогой. Заходи к мне вечером. Зачем? Увидишь. Ты приходишь к меня. Я через сам склад, через директор магазин, через товаровед, через заднее кирлицо достал другой. Ты попробовал? Язык проглотил. А самолет, бездельник и шатун, мою любовь уносит на борту, а я в порту закуриваю ту и с горечью во рту пускаюсь в темноту. А самолет уходит в высоту. Моя любовь скучает на лету, ее там ждут, по брюками метут, букетик нервно мнут, и счет ведут минут. А самолет, разлучник и колдун, несет свой груз в ночную пустоту, а я бреду в тумане, как бреду по утреннему льду. Несу свою беду. На дефицит. Дефицит. Великий двигатель общественных специфических отношений. Представь себе. Исчез дефицит. Исчез. Я пошел в магазин. Ты пошел в магазин. А самолет крылом задел звезду. Автопилот в салоне свет задул, в Алма-Ату летит на лету, с собою на свету последнюю мечту. А самолет помашет мне крылом, косая тень лизнет аэродром. Огромный дом, где течь стоишь вдвоем, в сигнале под дождем, мигая мне окном. А самолет издельник и шатун, а самолет разлучник и колдун, а самолет уходит в высоту, а самолет крылом задел звезду. Да пусть чего-то не хватает. Слушай, по-моему, я прав. Честное слово.